делать? Читаю одну газету, читаю и нечего делать. Ладно, сейчас зачитаю одну. О, газета пишет: скоро конец света. И как же я буду сидеть без света? Ах, и музыку не послушаю. Ох, свечки надо купить. А как же, интернет, как же? Блин, этот конец света. Ох, ладно, уже поздно, уже 10 часов, пора спать. закрываю книжку. Так, пойду спать. что <-то> я приболела. Даже не спится. Ой-ой-ой, не могу. Ой, все болит. Надо как-то заснуть. Я, пожалуй, я, пожалуй, я, пожалуй, сейчас придумаю. А, вот даже не знаю, чем заняться. Так, наверное, я прочитаю опять газету. Перед ногу. Так. ничего интересного. О политике. Об этом я Януковиче. Ах, лучше буду спать. Надоели эти нужные газеты. Блин. Все. <клышлен> Ой, каша душа. Загадываю хороший сон и буду спать. Все. Отключайся. Давай. Все, И тут ей приснился сон, очень хороший, который она мечтала, что приснился. посмотри, у меня сколько сейчас денег в копилке. Класс, у меня тут миллион евро. Я, пожалуй, куплю себе машину. Миллион за тысячу миллион евро. Все куплю, все, что, на, все, что на душа пожелает. Ох. Я об этом мечтаю Ты что? Блин, кот, ты что я не знаю, что я <говорит> И еще трется, блин, <говорит> белая поганка тебя выведу в кухню, там и будь. Вот и сиди тут. Вот. Блин. Сейчас будет думать как. Ура, она меня вывела, вывела я теперь. Нога же ей здесь отомщу, что она меня ругает. И стащу сосиски. Ха-ха-ха-ха-ха. Опять засыпать такой сон, такой сон. И за Джимми пропустила. Чего, блин, не из-за Джимми, а из-за пупсика. Джимми, у меня у бабушки. Так, буду засыпать. Так. И тут есть снится опять сон. Из-за пупсика все пропустила. Я бы задолго себя э, какую-то самую крутую машину купила. А, ну сейчас посмотрю, сейчас достану бабло. Так, ну, сейчас. О, а где мои деньги? Тут же было миллион тысяч евро. Где они? Где? Попси, пожалуйста, разбуди меня! О боже, мыши, крысы, паучки, червячки. Пупсик, пожалуйста, спроси меня, ну что ты не мяукаешь? Ах, блин, я его в кухню закрыла. разбудите меня, тут такая жу. Придется идти в кухню за Джимми. Так. that's Чем-то тут все-таки воняет. А в Ну, это я еще плюс простуженная. Чем-то тут воняет в этом углу. Фу, в каждом кувшине э, накладано ромно и моча. Отругаю. Что мне теперь делать? Тут будто мне такая ложуть, такая жуть. Ладно. Не буду паниковать. Пойду я дальше спать. Вроде бы это сон. А вдруг он на самом деле такое будет? Надо срочно проснуться, проснуться. А для этого надо лечь Нет, для этого надо закричать. Ох, нет, я все-таки пойду кровать. Ох, ох, ай, какой ужасный сон. Какой ужасный сон. Ой, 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 сейчас я вот это вот разборкой. А, даже я боюсь я в, ку идти. Там же, наверное, как во сне. А кто его знает? Как приснится, сне. то и не будет в жизни. А я все-таки боюсь. Я не хочу уже убирать. Мне лень, я лень. Сейчас немного посижу на кровати. Ой, о, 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 Наверное, надо скоро вставать. Ну не могу, понимаю. Не могу. Не могу. Ах. Я пойду помочь лучше, чем в эту кухню. Идти. А, покупаюсь я потом. А не я сейчас покупаюсь. Сейчас только упись переоденусь. Да ой. Вот. Тут у меня закульный немного поломает. Сейчас я вот съеду. Ой-ой-ой, какая водичка. Только слишком холодная. А -а -а! Помогите мне. <меня>. Надо переодеться. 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 О, мамочки, я одену такое платье. И вот такую вот обувь. Давай. Так, ладно. Я пошла в кухню мое самое страшное место. Да. Я приболевшая. Нет, я не пойду на кухню. Я лучше полюбуюсь этой комнатой. Нет, надо, надо в кухню очень надо. Ой, ой, ну а ай, -а, этот сон был, был у нас правдой. О нет, о нет, о нет. А ну дай быстро сосиску, сосиску дай, дай быстро сосиску, ну дай. Но все равно у меня испорченное настроение. Может, надо прогуляться? Сейчас я переоденусь трошки. Ну. Сейчас я оденусь все немножко. Вот перчатки сейчас одену. Вот так вот. Зачем круто одеваться, если у меня такое плохое настроение? Еще и так горло у меня мучает. Я буду давать. О, привет! Почему ты такая расстроенная? Да. У меня вот стащил сосиски. Ну да, а это же не полос для грусти. Полос, повод. их обожаю. Да еще я заболела. Ой, ты О, а это кто? Ты что, не узнаешь? Нет, какой-то мужик. Какой это мужик? Это же подруга наша. Да? А, а что на мужика похож? Ты подстриглась? я и говорю, тебе не идет. она в этом не нравится. Да-да, у каждого свой вкус. Ну, по мне, то ничего. Вот-вот, эта прическа самая, она в моде. Здорово. Спасибо. Лай. Ой-ой-ой. Мне эта прическа не нравится. Извини, конечно, подруга, но мне вообще не нравится. Может, все-таки отпустить? Нет. Если что, я буду встреч это всегда. Мне нравится. Ха? Ну ладно, как хочешь счастливо, пока, ладно. Потом это надо... мы Представляешь, елку под... поставили на улице. не Новый год же. Совсем уже, что ли. Ага, поставили. Подставили, Я понимаю. Но все же красиво. Красиво, красиво, на Новый год бы поставили, а то все надоедает, надоедает. Ой, ладно, я спешу, пока. Пока.